Хейтеры говорят, что мой пылесос убирает только свежие пятна, вот такие засохшие, застарелые никогда, поэтому давайте проверим. Вот такие свежие пятна мы убирали уже с вами и не раз, причем в большем объеме даже, поэтому переходим к засохшим. Моим пылесосом достаточно 2 раза провести по застарелым загрязнениям, и их как не бывало. Я использую его ежедневно, иногда просто освежить пол, чтобы вкусно пахло, я добавляю кондиционер. И, конечно же, когда возникают вот такие ситуации с разливанием чего-то или с засохшими пятнами, которые постоянно на полу оставляет мой муж. Так что артикул оставила в описании, копирую с W, я думаю, это находка, которая должна быть у каждой хозяйки.